Приветствую вас на моем канале. Сегодня мы опять затронем лазерную тематику. Ситуация такая, что через некоторое время после работы, приблизительно полгода, период работы лазера, возникает писк лазера. Звенит или пищит сам луч в районе сопла, то есть на выходе уже самого луча после оптического тракта. Это никакая не выдумка и не галлюцинации, хотя я наткнулся на одну тему в поисках решения этой проблемы. Там высказывались мнения, что это пищит в голове у автора. На самом деле нет. Лазер действительно издает писк. При этом изменяются показания миллиампер-метра, и в тот период, когда лазер так звенит, ухудшается рез, то есть возникают непрорезы. Миллиампер-метр тоже падает там на пару миллиампер. Сейчас я постараюсь заснять этот момент, чтобы было четко слышно, как возникает это явление. И это, не думайте, это не выход воздуха и не какие-то завихрения от компрессора, которые создают такой шум. Это именно писк лазера. Может, я что-то не так понимаю или не слышу, не могу объяснить более научно это явление, но звук издает сам лазерный луч. И именно на выходе из сопла, не где-то по оптическому тракту. Как вы могли видеть на показаниях миллиампер-метра, именно в данной ситуации показания наоборот увеличиваются на 1 миллиампер, с 12 миллиампер до 13 миллиампер. При этом непрорезов не возникает. Хотя в первый раз, когда я столкнулся с данным явлением, у меня наоборот показания миллиампер-метра уменьшались, и у меня были непрорезы.
Повторюсь, что звук исходит от самого сопла, где-то от района сопла, не от трубки, не где-то по оптическому тракту, а именно в районе сопла. Я слушал уже в разных местах. С чем это связано и почему такой эффект возникает именно на выходе уже лазерного луча, я не знаю, и объяснить этого не могу. Если кто знает, то может написать в комментариях, мне тоже будет интересно почитать. Касательно проблемы и как она решается, это очень просто, по крайней мере у меня. Нужно просто поменять дистиллированную воду. И после замены писк не появляется еще где-то полгода. Полгода можно спокойно работать. А чуть поработает и пузырей не будет. Продуется все. Здесь уже видно, что нету.